Привет, ребята! Сегодня мы опять будем играть в игру под названием Puzzle Dragons. Это Puzzle and Dragons Super Mario Bros. Edition. Погнали! В предыдущей серии мы победили Ларри Купу. Поэтому телепортируемся во второй мир. Вот такой вот второй мир у нас. Это зашибись. Когда я много прокачался. Так что вот. Такая у меня сила. Так, давайте-ка. Во! Во! Это что такое? Ядовитый класс. Впервые существо с ядовитым классом. Во! Пошло. Нифига. Ну все звезда яд. Ничего. Кроме вот этого. Это сейчас вообще не нужно. Не нужно, понимаете? Желтый. Желтенький. Сейчас мне желтого предлагают. Мне так и выпадет тот самый кубик с желтым. Ну, или точнее со светлым. Боярышник форта, блин. Наконец! Теперь можно смешивать. Так, далее. Лаки-блок. Сделайте 5 огневых. Чё? По сути, 3 ходов и так достаточно, чтобы что-то выбить. Например, здесь всего нет. Так, далее. Надеюсь, мне хоть сейчас что-то выпадет. Правильно, нихрена. Ты что задумал? Лайтбан. Он ничего, свет заблокировал. Ну да, по сути, это темный у нас тут. Теперь я могу пользоваться только листовыми, водными, огненными и земляными, которые даже как бы ничем не помогают. Только для устранения огненных, водяных и еще каких-то. Так, ладно, ребята. У нас тут не очень так шуточно получается. Во! Да блин, не выпало. Так, далее. Далее. О, босс, скоро. Опачки. Ну, у нас зато светлое стать доступно. Вы спросите, почему Луиджи оглушился? Ведь у него еще земля. Ну да, у него как бы звезда. А этот парень оглушает звездочная. Так что он тоже считается. Блин, теперь я могу использовать звездочную суперспособность, пока они не отморозятся на целых 2 хода. И это издевательство. На целых 2 хода. На целую двоечку. Вау.
Не бейте красоты. Давай, давай. О, делается. Вот так вот у нас делается. Давай, бан. Так, ладно, походу. О, вот у нас и босс. И это два летающих паракоп. Красных. Давайте-ка немного водички им плеснем. Ах, они жуки. Во! Нормас. Давайте плеснем. Вот, пошло. Так. Не-не-не. Он немного больше урона наносит. И тем более, он один ход производит. У него только один ход, чтобы нас... То есть счет один ход. Наш ход. Ну, неплохо. Победа. Без проигрышей. До 13 уровня он наш прокачался. Так. Тут у нас только купы. Чему я несметно рад. Так. Давайте-ка сходим к Тоуду. Что? Скилл ап? Что это вообще? Так, ладно, ребята, давайте проверим. Скилл ап. Серьезно? Могу улучшать скиллы? Ладно, допустим, я хочу улучшить скилл Супер Луиджи. А для этого мне понадобятся особые монеты. Вот, например, если я хочу улучшить этого Гумбу, мне понадобится 2 золотых гриба. Или же этого Купу мне понадобится 2 фрукта. Но если я хочу прокачать Айс Марио, тут вот столько. А у меня как раз таки есть целых 3 вот эти вот монеты. Так что прокачиваем. Ну как? Так, теперь скилл... ну да, как бы улучшился, но нет. Понизилось количество ходов, с которых надо накопить скилл. Ну, прикольная задумка, хочу вам сказать. Прям как ПВЗ. С уменьшением времени на перезарядку. Просто гении. Электроники, вы чё там опять украли? Ну нет, электроники, вы просто гении! Так, ладно, ребята, бэк. Хотя не бэк. Я же вам обещал сделать трансформ. Правда, я улучшу еще и второго. Так, делаем трансформ. Вот он. Давай, делаем. Все сделали. И это у нас... Да, это желтый купа паратрупа. Дальше у нас будет Тугумбутауэ. Для этого нам понадобится 3 монеты гумбы. А у меня их 4, так что составляем из этого. Так, да, первый уровень. А, блин. Во. То, что надо. Делаем. Во. Вот это нифига себе составил. Ну что ж, ребята, идем дальше. К этому уровню. Да, у нас нет вот этого и вот этого кошелька. Светлый отсутствует. Так что светлых со смыслом не надо брать. Берем, пожалуй, нашу новую огневу.
Который, да, я не прокачивал. Не суть. Ну, прокачаем сейчас. В это время. Опа, это уже песочная локация. Пиранья? Нет, это реально же не пиранья. Серьезно. Так, ну по сути светлых нету. Но я чувствую, что там может быть секретный проходик. Я это прям чую. Давай. Теперь у меня 3 огневых. Лист растопчивал 2 счета. Так. Развилка. Просто отлично. В трубу залезли. Что? Я так и знал, что там что-то будет. Я прям чуял, я знал. Теперь жалею, что я не взял фиолетового повода. Я вообще как злой взял. Ну, просто гений. Так, ребята. Далее у нас... Опа. О, даже так. Нифига себе. Ну ладно, делаем комбо и бан просто. Разносим первого. Второй пока что еще держится. Близко не радует. Светлых-то у нас реально нету. А светлый помогает разобраться с дарками. Так, мы уже прокачали нашего шарообразного до вот такого уровня. Опа, кошелечек. Ща мы на него направим. В смысле? С этого удара. Нифига себе, сколько урончика! Эй, полегче. Вы как бы не с монстром сражаетесь. А с человеком как-никак. Неужели этот кошелек выпал? Ну, по сути, у нас уже пополнение с самых первых секунд, точнее минут. Хотя нет, это все же не секрет, а просто трата времени. Но вот то, чего нам нельзя ждать. Наконец-то успел. Правда, водой тут даже не пахнет. Ну, плохо. Все равно воду нам поможет исполнить вот эта красивейшая черепаха. Данс! Данс! Не слушай, не чихнул. Я не чихнул. Так, давай, давай! Делай! О, просто отлично. Отлично, отличненько. Так, далее. Залезал в трубку. Жаль, что это есть секретный путь. Так, ну зато сократили. И сразу к боссу. Ага, я понял. По сути, я могу растоптать его. Ой-ой. Нет, не блокируй. По
кстати, у меня только один, так что не надо волноваться. Ах ты жук! Да, надо вашему вождю. Ауч! Да что вы так больно бьете? Ну охрененно. О, погнал! Все, бан. Нет, просто нормально, нормально. Мне кажется, ничего такого подобного не выпало. Кроме трупа красного и нового товарища. А именно кошелька фиолетового. Так, далее у нас что? Опа. Что такое? Че? Что? Ничего не понял. Так, ворот. Как скоро так что-то есть? Нифига. Целых 2 неизвестных. И там уже знак. Так, дайте проверить. Блин, звезд все еще нету. Но ядовитая как раз. Так что давайте-ка берем Фиолетовича, Тода и все. Тут уже под водой. Вы чё, блядь, серьезно? Блуперов мы уже и так видели. Ну, нет, не видели. Тут мы блуперов не видели. О, успел! Да зашибись. Ну, по сути, этот лавровый лист прикрывает блупера, поэтому можем этим воспользоваться. Да чуть-чуть не хватило? Во! Нормально, ни хрена не выпало. Чё? Это что еще такое? Нормально, поедем туда. И куда мы причалим? Скажите мне. Куда? Мы чё, блин, внутри? Не, реально, мы внутри. Мы внутри чертовой трубы. Давайте. Поскольку светов у нас нет, то будет проблематично с ними расправиться. Да к тому же, Лайтбанд тут вообще издевательство. Кто эту бестию придумал? Банги. Ай, да я пошутил. Зашибись, ребята. Давай. Повезло. Ну все, накрываем эту черепаху.
Нормально, она выпала. Сегодня у нас день выпаданий какого-то хрена. Так, дальше у нас что? Ничего необычного. Ну, по сути, это якобы секретная развилка заканчивается. Потому что, да, тут труба красная. Все, обман. Осталось только красная. Ай, господи, бля. Давай. Да че, бля? Да твою же ж, бля. Нормас. Нормас. Правда, мы еще больше потеряли. Где тут справедливость? Я вообще в 3 в ряд играю. А не в игру про Марио 2D, блин, перспективы. Ну хотя да, это 3 в ряд и еще и Марио. Бан, просто бан этому. Наконец-то. Кто это там? Ну, это мы не узнаем, потому что примерно каждая труба в конце вот это вот. Это просто вообще... Блуперы. Мистеры блуперы. Может, это пропустите нас? А то я вас прикрою лавровым листом от 4. Да какая черная атака, ты чё? Ай. Он мне еще замазал? Нет, тогда точно. Лавровый листик. Вот так тебе. Удаляйся. Бля. Ну зато легко составил. Ща мы их прикроем. Вубан просто. Теперь босс. Кто же этот босс? Точнее, боссы. Так. Это что еще такое? Я вообще не понял. Это что, объединение? Ладно, прибавляем. Это что, еще не блупер какой? Малой! Ой, мне тут уже все заляпал. Бля! Благо мне все не залепил. Чего? Лэтфорд не работает! Нет. Уже это не буду делать. Бля. Меня солили практически. Давайте. О, нормально все. О, солили. Просто. Когда я уже был на последнем вздохе. На последнем вздохе. Вы понимаете? Так, темный блок. Словом персонаж. Бази Битли. Это, блин, как? Понимать? Так. Это уже как-то странно.
Так, ладно. Звездных, как обычно, нет. Но я все еще думаю, что там ядовитых тоже. Бля. Ну, по сути, там, наверное, только водные будут использоваться. Так что давайте-ка используем Марио. Поскольку есть смысл в ядовитом Тоаде, когда там ничего нету. А знаете что, сон тут такой прекрасный тут. Немного качает расслабление. Расслабляет реально. Реально, ребят, расслабляет. И бан этому бутеру. Аж ничего не оставил. Сколько мы его прибили. Ничего не получится. Да ладно! Все получилось. У меня ничего. Ладно, как-нибудь потом. А пока что нет. Подождите. Это извини, что отошел. Звонок был! Ладно, нет. Продолжим. Так. Мы уничтожим чипчика. Нормально. Да, я это все на монтаже солью нафиг. Она гений. Все мне подпортит. Спортил, мне уже все нормально. Господи, чего? И ничего. Ну ладно, босс тогда. Это что такое? Ну, по сути, это такирадская рыба. Чичи, что? Так, ладно. Не обосраться. Не обосраться от такой огромной рыбы. Ну, вы снова вынесли зато. Не обосраться зато надо. Ну, зато мы встречаемся с боссом. А вот и босс. В смысле, даже никаких путей не будет. Что?
Так. А. Вот так. Ладно. О, бум-бум. И так, ну тут, по сути, новенькие. Не считая этого кошелька. Так, а тут вообще звезды есть? Да, есть, даже ядовитые. Значит, один тим. Нормально, так. Смотрю, давайте. Ой, второй замок. Тут также еще желтый присутствует. Драйбонсы. Что? Драйбонс. Ты что тут делаешь? Да, ёп. Баранчик. Так. Не-не-не. Кинул кость. 1004 урон. Офигенно. Я уже ничем не удивить. Я уже столько всего видел и слышал, что аж не могу передать словами. Так, ладно. Я на лягумбу зато. Такс. Это что еще такое? Костяной битали. Это нифига себе. Это нифига себе вообще в таком контексте. Молния битвы. Банда, так что? Это тоже кость, только с затемнением. Это идеал просто. Бам. Ну-ка, что так. Так, далее. Чё? Так, ладно. О, бля. Нормально так вышло. Все как там заградили. Нифига себе, у него оборона. Дайте этому немного остудиться. Это я, пожалуй, вынесу светлой душой и лавровым листами 4. Это зашибись. Так, ладно, пофиг. Так, ладно, ребята. Я как раз таки оставлял эту способность для этого случая. Yellow Shell. Как раз. Чётко. Желтый. Нифига себе.
по сути, лавровые листы тут не помогут. Придется использовать огненную позицию. Нормас. О, нормально пошло. Водная позиция сработала. Началось. Ничего не выпало, очевидно. Просто очевидно. Так далее. Опачки. Нормас. Опа. Комбо из 4 набрал. Это все равно не сравнится с силой. Огневых. Так, ладно. Пофиг. Послушалось. Текс. И на него. Так, ребят, продолжим. Он отсюда сбежит. Да. Обычно это в его сторону. Вот почему в остальные моменты не убегал. Так, зашибись. Во! Так, теперь к боссу. А, нет. Точно. Еще же не к боссу. Нам сначала еще к вот этому. И к Грэбоунсу сходить. Если он заблочит, я заблокировал. Это было бы пробитие в его пользу. Да нормально. Да что? Ой, Боунсел. Так, но это как бы не страшно. Делаем. Мальчик. Воу. О! Нифига не выключил.
Нифига себе. Мы с тобой даже не восприимчив к этому удару. Придется ждать несколько ходиков, чтобы он открылся. О, еще эта костяшка получили. Ну просто зашибись. Это супер фаерблок. Нифига себе. И, по сути, есть еще и гранд вот этого. Не кидай. Что? Ух ты, жук. Чем? Опа! Чем дамage нам теперь больше не страшно. Давайте-ка удочку используем. Так, нормально так. Офигеть, его вода хорошо избавляет. Победа. А нет еще. Нифига себе. Так, свет. Ага. Точно, у него же отражающий свет. Я понял. То есть вот эта способность может отражать наши атаки. Это нифига себе. Теперь понятно, почему твой босс был неуязвим для моего босса. Он, оказывается, был под способностью от того панциря. Просто обстановка по кайфу. Все, теперь у него шею исчез. Теперь наш его шею. Вот делаем. Во! Пошло! Пошло! Чуть-чуть не хватило. Тогда добиваем. Добили. Ну что, открываем. Вот это понятно, кто. Дальше вот этот. Что? Вот этот. Кто там? Чего? Так, ладно, мы зато закончили это. О, Ракун Марио. Еще все. Ну и Ракун... Ну и Лис Луиджи. Ага. Что мы теперь будем делать? Как мы их соединять, я не понял. Трансформ, так. Опа. Тут я могу собрать вот это. Так, опа. Ага. Как я понимаю, вот он, скелетный. Бумажные нам нужны. Опа. Что? Тройная, блин. Тут тоже бумажные нужны. Так.
Ладно, ребята, на этом мы и закончим. Если вам понравилось это видео, ну и эта игра, ставьте лайки и подписывайтесь. Всем пока!